Йоу, сегодня 3 сентября 2016 года. Состоялось событие, которого ждали все. Наконец-то состоялась долгожданная свадьба Олега и Рифили. И сегодня из разных уголков планеты прислали свои поздравления звезды мировой величины. Я давно знаком с мамой жениха, Дурой Дмитриевной. Поздравляю, моя дорогая дурочка, с днем свадьбы твоего любимого сына Олега. Я уверен, что он нашел себе достойную невесту, а тебе замечательную сноху. Много слышал о Рифеле, девочка моя, я тебя тоже от души поздравляю. Знай, что семья Эрдониди всегда на высоте. Верочка и Панайот, я очень рад, что ваша Рифи выходит замуж. Поздравляю вас и, конечно же, молодых. Счастья вам, живите долго и счастливо. Добрый вечер, дорогие дамы и господа. Привет, Олег и Рифи. Свое поздравление я посвящаю этим замечательным людям. Вы очень красивая пара, и у вас сегодня свадьба. От всей души желаю вам богатства. И пусть все салюты звучат сегодня в вашу честь. Вы красавчики. Счастья вам на долгие годы. Я очень хотел приехать к вам на свадьбу и лично пожелать вам счастья. Но когда узнал, сколько стоит билет в Шимкент, планы поменялись. Я приглашаю вас к себе в гости. Приезжайте, я покажу вам, как снимаются мои трюки. Олег, ты даже можешь стать моим дублером. А сейчас просто огромного человеческого счастья вам. Я вас люблю. Мы еще раз поздравляем Олега и Рифили. Все звезды Голливуда желают вам, молодые, добра и мира. Рожайте деток и приезжайте к нам в гости. А теперь можно аплодировать.